Продолжим тему с нашим гостем, с помощником руководителя управления Роспотребнадзора по Ингушетии. У нас в студии Зураб Маршан. Зураб Георгиевич, здравствуйте. Добрый вечер. Расскажите нам, какова главная цель и необходимость вообще, в принципе, проведения недели иммунизации? Ну, неделя иммунизации – это такой посыл населения. Больше, конечно. Прежде всего, целью является повышение охвата иммунизации детского и взрослого населения, дабы не произошло повышение уровня заболеваемости различными инфекциями. А вот каким образом это достигается, это немножко другой вопрос, потому что в задачи единой недели иммунизации входит как раз-таки повышение уровня информированности населения, особенно родителей, молодых мам и пап, о том, что из себя представляет иммунопрофилактика и что это единственное действенное средство защиты от инфекционных заболеваний, которых сегодня называют управляемыми инфекциями. Почему управляемыми? Потому что их заболеваемостью можно управлять, то есть не допускать, иными словами, с помощью вакцинации. А как вы считаете, вот это мероприятие, как отразится в целом на здоровье нашего населения? Ну, прежде всего скажем, что это мероприятие для нас не впервые. Мы уже в течение ряда лет его проводили, и Российская Федерация проводит мероприятия разных объемов мероприятия проводится уже порядка 10 лет. Если сказать по миру, то порядка 180 стран мира участвуют в подобных мероприятиях. Просто в 2012 году Всемирная ассамблея здравоохранения выделила специальную неделю. Это последняя неделя этого месяца, поэтому мы проводим в это время. Как вы считаете, какие прогнозы вообще, если привести такую аналогию с прошлым годом, как вы думаете, насколько охотно вообще люди будут идти на вакцинацию? Вакцинация в течение этой недели – это только одна из тех работ и тех мероприятий, которые мы будем проводить. Основные мероприятия – это все-таки санитарно-просветительские. Ну, в том числе и наша с вами сегодняшняя встреча – это тоже часть нашей работы. Я думаю, что это не единственная наша встреча, и мы будем просить вас, как средство массовой информации, помогать нам в той информативности и той подаче населению, правильности поведения, отношения к здоровью и к своему здоровью и здоровью своих детей. Конечно, все, что в наших силах, мы сделаем. А вообще, в целом, какова эпидситуация в нашей республике? Эпидситуация спокойна. Мы же проводим эту неделю не потому, что у нас есть проблемы. Мы хотим, чтобы этих проблем не было в будущем. Но надо понимать одну прописную истину, что если все в порядке, это не значит, что завтра не может грянуть какая-нибудь инфекция, а COVID-19 тому лишнее подтверждение. Поэтому вакцинацию надо проводить всегда и постоянно, и тогда только это будет гарантия безопасности. Зураб Георгиевич, благодарю за интервью.